Всем привет, с вами мистер Кэп, и сегодня будет обзор зимний пух, который стоит, который можно купить за кредиты. Это м 4 1 Winter Camo. Э, давайте посмотрим ее статистику. Урон у нее 67, дальность 14, темп стрельбы 680, точность в режиме прицеливания 31, точность при стрельбе с бедра 20, емкость магазина 30. Давай посмотрим на полигон. Так, сначала берем все модули. Так, вот она, эмочка эта. Конечно, она лучше, чем стандартная намного, но патроны тоже так само быстро кончается, видите, да? Урон очень впечатляет. Какие у меня на нее ставятся модули? Это ствол, и прицелы, ствол это штык-нож, глушитель и пламя-сетиль, ручка, ручка-сошка и паспорт, и прицелы трогу и М4 КОПС, зимние чисто, вот видите, да, отдачи очень мало, маленькая отдача, очень впечатляет, Так, давай перейдем до следующего класса. Это Мерик. Мерик у нас сайха зимний вариант. Кстати, 620. Дальность 7,2. Темп стрельбы 210. Точность движения прицельной 71. Точность при стрельбе с бедра 48. Емкость магазина 8. на тоже берем модуль. Что у него лучше, чем обычно заедим. Это, ж, конечно, урон, дальность. И на этом заканчивается плюс, плюсы чем да. Какие на модули ставятся? Это ствол и прицел. Ствол улучшитель и пламя. Видите, как штык нельзя поставить на него. И прицелы на 4 копс. М 4 например, да? Во. Ты, ты. Очень тоже выносит хорошо. Дальность у него отличная. Так. Давайте перейдем к следующего класса Инженера. Инженер это хак МП5 Винтер Давай Дав статистик. Урон 62, дальность 12. Тем стрельбы 800. Точность режима прицеливания 30. Точность при стрельбе с бедра 21. Темкость магазина 30. Все на полигон. Так конечно, это намного лучше, чем стандартная МП5 но конечно это стоит за кредиты а стандартная нам антурняк досталась ремонт какие надо посмотрим какие на нее модули ставятся это ствол улучшитель и пламеститель цевьё ручка для пп и прицел конечно трогал и м4 куб можно. Вот, да. Видите, да, с ручкой вообще отдача маленькая. Хочет точку летит. Ну, давай посмотрим. да? Видите, да, он из низкая разброс, но более-менее все точку Очень классно. -то. Давайте дальше пойдем. Это последний класс, это снайпер, который нам дает ав а WM да, Винтер а Это как известно большинство большинстве играх Смон. Давайте характеристику посмотрим. Урон 320, дальность 70, темп стрельбы 49, точность движение прицеливания 104, точность при стрельбе с бедра 51, емкость магазина 5. Смотрим на полигоне. подобие как альпина вот она быстрее перезаряжается какие на нем модули ставятся это ствол лучше и помегаситель и цевье. прицел на не создается у нее стандартная пятикратка даже если у вас не открыто но все равно пятиградка будете пользоваться маленькое звание очень ляжем, и очень не А вот так. Потом и... Неплохая, но у меня резко есть. Я уже отутился от таких карабинных. Не больше, нравится а по-автоматически. Ну все. На этом обзор заканчивается. С вами Дорогой Мистер Кэп. Следующий обзор будет э, инженерского товара, товара, Всем спасибо.